важно, мы не замечаем, что порой жить бывает страшно в этом огромном мире. Неважно, что за страны, это не имеет смысла. Всюду всем стоят капканы, сами же себя порой называем дураками. Лишь за то, что все проблемы разрешали кулаками. Честно, мы не принимали уличные драки к сердцу и не помогали многим, хлопнув, закрывали дверцу. Да, все это уже давно и всем знакомо, только есть еще нюанс, что так тянет впасть в кому. Смерть молодых людей, жить которым было в радость, для которых кислород был как для детей сладость. Почему? Кто ответит? Почему все так случилось? Почему судьба с ними так жестоко обходилась? Почему все наркоманы, что не ценят жизнь, живы, а народ, что строил планы, загребли уже могилы? Почему тот пацан, что всю жизнь хлебал водку, что все время бил морды, затыкал другим глотку? Почему он живет? Почему не он убитый? Людям, что хотели жить, оставят надписи на плиты. Кто? Ну скажите же, кто живет за небесами? Кто охраняет нас, может и следит за нами? Почему все это так? Кто же управляет жизнью и награждает людей утратой, боли, грусть? Несправедлива жизнь распорядилась нами. Почему они ушли? Почему их не оставить? Чем, скажите, и кому мешали их жизни? Молоды, красивы были, нет теперь рядом близких. Ну зачем же их забрали вы в небо? Будь я Богом, так хотелось одно сделать небо, повернуть время вспять, подарить им продолжение. Жаль, но мы не можем устроить воскрешение. Слезы наполняют глаза, когда в объявлениях читаешь скорбные слова, когда все в сожалениях назначают вечер, где простятся с братом, другом или любимой девушкой, сестрой, подругой. Боль, сердце, боль и скорбь, глаза налиты кровью. Тот, кто потерял, сейчас приникнет к изголовью и, распрощавшись с телом, оставит в сердце память. Да, конечно, очень жаль, что все не исправить. Раз сижу, листаю фото в страницах интернета, с ужасом читаю слова, их песенка спета и по щеке слеза. Хоть их я и не знаю, просто жизнь по-новому я теперь воспринимаю. Им всего 17, 9, 14, 16, вот сколько летом было, не исполнилось и 20. Катастрофы и пожары, взрыв машины, нападение — это смерть и их причины, нет, не их распоряжения. Так судьба распорядилась, счастливы они на фото. После их ухода, не сдержавшись, уйдет кто-то. Мать с отцом сидеют на глазах, потеряв ребенка. Парень погибает, когда умрет его девчонка. Нам может и не понять, если не с нами это, если не для нас жизнь выдала эти сюжеты. Все же очень трудно видеть горечь других, все же очень страшно хоронить молодых. Навсегда запомним тех, кто нас уже покинул. Мы не верим в то, что кто-то чашу жизни опрокинул. Сохранят портреты радости и улыбки, что так важны о хороших людях. Будет помнить вечно каждый. Часто очень создаются видео в честь кого-то, где листают слайды. Все счастливые фото, после идут титры. Вернуть тебя хотим, будем помнить вечно, любим, скорбим. Несправедлива жизнь распорядилась нами. Почему они ушли? Почему их не оставить? Чем, скажите, и кому мешали их жизни? Молоды, красивы были, нет теперь рядом близких. Ну зачем же их забрали вы в небо? Будь я Богом, так хотелось одно сделать небо, повернуть время вспять, подарить им продолжение. Жаль, но мы не можем устроить воскрешение. Несправедлива жизнь распорядилась нами. Почему они ушли? Почему их не оставить? Чем, скажите, и кому мешали их жизни? Молоды, красивы были, нет теперь рядом близких.